Сегодня я обращаюсь прямо к твоему сердцу, как нежный шепот, который касается души среди шума повседневной жизни. Твое имя было написано в моем сердце еще до того, как ты появился на свет, и каждое слово здесь пропитано моей любовью к тебе. Я хочу, чтобы ты знал, что забочусь о каждой детали твоей жизни. Представь себе художника, который работает над своим шедевром. Он не пропускает ни одного мазка кисти, ни одного оттенка цвета. Каждая деталь важна для создания полной картины. Точно так же я участвую в каждой маленькой вещи твоей жизни, даже в тех, которые часто кажутся тебе незначительными. Моя любовь и мое провидение не ограничиваются большими благословениями, но простираются на каждый аспект твоего существования. Я вижу тебя в тихих потоках твоей повседневной жизни. Я наблюдаю, как ты просыпаешься утром, и иногда первая мысль, которая приходит в твою голову, это не радость нового дня, а тяжесть проблем, которые ждут тебя. Я вижу, как ты лежишь в постели еще несколько минут, собираясь с силами, чтобы встать и встретить день. Я знаю твою борьбу при пробуждении. Иногда твое тело болит, иногда твоя душа устала еще до того, как день начался. Я вижу, как ты смотришь в зеркало и видишь усталость в своих глазах. Я знаю те моменты, когда ты спрашиваешь себя, хватит ли у меня сил на сегодняшний день. Я вижу битву при выходе из дома. Как ты проверяешь свой телефон, надеясь на хорошие новости, но часто находишь только уведомления о счетах, проблемах или требованиях других людей. Я знаю, как твое сердце сжимается, когда ты видишь очередное сообщение о том, что что-то пошло не так. Я понимаю твое желание быть услышанным и понятым среди безымянности этого мира. В толпе людей на улице, в офисе среди коллег, даже дома среди семьи. Иногда ты чувствуешь себя невидимым. Ты говоришь, но кажется, что никто по-настоящему не слушает. Ты протягиваешь руку, но иногда никто не берет ее. Ты спрашиваешь себя, действительно ли твои маленькие нужды важны для меня? Когда у тебя заканчиваются деньги до зарплаты, когда ломается стиральная машина, когда ребенок болеет, а ты не можешь взять больничный, кажется ли мне это важным? Когда ты не можешь найти парковочное место, когда опаздываешь на важную встречу из-за пробки, когда твой телефон разряжается в самый неподходящий момент, замечаю ли я это? Сегодня я хочу, чтобы ты знал раз и навсегда. Каждая деталь имеет значение. Каждая маленькая проблема в твоей жизни велика в моих глазах, потому что ты велик в моих глазах. Я видел твои тайные слезы, те, что ты проливаешь ночью, когда все спят, когда ты думаешь, что никто не видит. Я знаю о тех слезах, которые ты вытираешь быстро, когда кто-то входит в комнату. Я считал каждую из них, и ни одна не была пролита напрасно. Я видел тебя в ванной комнате, когда ты смотришь на себя в зеркало и плачешь от усталости. Я был там, когда ты сидел в машине после трудного дня и не мог сразу войти в дом, потому что нужно было собраться с силами, чтобы улыбнуться семье. Я знаю те моменты, когда ты прячешься на кухне, делая вид, что моешь посуду, а на самом деле просто нуждаешься в минуте тишины. Ты чувствуешь в своей груди давление сомнения, и это мешает тебе дышать полной грудью. Иногда, посреди обычного дня, на тебя накатывает волна тревоги. Твое сердце начинает биться быстрее, руки дрожат, и ты не понимаешь, почему. Ты пытаешься успокоиться, говорить себе, что все будет хорошо, но страх сидит глубоко внутри. Ты спрашиваешь себя, действительно ли я способен заботиться о тебе? Когда ты видишь страдания в мире, войны, болезни, несправедливость, ты думаешь, если Бог не может остановить это, как Он может помочь мне с моими маленькими проблемами? Когда ты молишься о чем-то, а потом все идет не так, как ты просил, ты начинаешь сомневаться, слышит ли Он вообще. Ты задаешься вопросом, где это божественное провидение, когда все идет не так?
когда ты получаешь плохие новости от врача, когда теряешь работу, когда отношения рушатся, когда дети делают плохой выбор. Где я в эти моменты? Я понимаю твои вопросы и твои страхи. Я не сержусь на тебя за сомнения. Наоборот, я ценю твою честность. Лучше честный вопрос, чем притворная вера. И хочу, чтобы ты знал, даже когда ты чувствуешь себя одиноким, даже когда кажется, что я молчу, я никогда не переставал быть рядом с тобой. У тебя есть страх перед завтрашним днем, и я это понимаю. Мир полон неопределенности, экономика меняется, цены растут, работу найти становится все труднее. Ты смотришь на своих детей и думаешь, какое будущее их ждет. Ты смотришь на своих стареющих родителей и думаешь, смогу ли я о них позаботиться. Часто ты лежишь ночью без сна, считая деньги в уме. Сколько нужно на аренду, на еду, на коммунальные услуги, на лекарства, на одежду для детей. Цифры не сходятся, и от этого сердце сжимается от тревоги. Ты спрашиваешь себя, как будешь оплачивать счета в следующем месяце, как преодолеешь трудности, которые кажутся бесконечными. Иногда ты смотришь на других людей, и кажется, что у них все легко. В социальных сетях ты видишь фотографии счастливых семей на отдыхе, успешных друзей с новыми машинами, знакомых, которые покупают дома. И ты спрашиваешь себя, почему у них все получается, а у меня нет. Существует пропасть отчаяния, которая иногда открывается под твоими ногами. В такие моменты кажется, что ты проваливаешься в темноту, где нет надежды, нет выхода, нет смысла продолжать бороться. Ты чувствуешь себя как человек, который тонет в океане, а берега не видно, и все же ты продолжаешь идти вперед, даже если шатаясь. Утром ты встаешь, идешь на работу, заботишься о семье, выполняешь свои обязанности. Может быть, ты делаешь это автоматически, может быть, без радости, но ты делаешь это. И в этом я вижу твою силу, твое мужество, твою веру, даже если ты сам этого не замечаешь. Да, я вижу, как ты стараешься сохранить надежду живой. Я вижу, как ты улыбаешься детям, даже когда у тебя болит сердце. Я вижу, как ты поддерживаешь друга, даже когда сам нуждаешься в поддержке. Я вижу, как ты благодаришь меня за еду, даже когда денег едва хватает до конца месяца. Я вижу твое сердце, и поэтому я здесь сегодня, чтобы напомнить тебе, что даже в малых вещах я действую. Даже когда ты не видишь моей руки, я работаю. Даже когда кажется, что я молчу, я приготавливаю ответ на твою молитву. Если это послание касается твоего сердца, знай, что ты не одинок в своих переживаниях. Вокруг тебя есть тысячи, миллионы людей, которые проходят через похожие испытания. Кто-то сейчас так же, как и ты, беспокоится о деньгах. Кто-то также переживает за здоровье близких. Кто-то также чувствует себя одиноким в толпе. И есть те, кто уже прошел через то, что ты проходишь сейчас. Есть люди, которые тоже плакали от отчаяния, но потом увидели мою руку в своей жизни. Есть те, кто потерял надежду, но потом обрел ее снова. Есть те, кто думал, что не выживет, но выжил и стал сильнее. Здесь есть сообщество, которое жаждет услышать твой голос. Не бойся рассказать о своих переживаниях. Твоя боль может утешить кого-то, кто проходит через то же самое. Твоя история может стать светом, который кому-то нужен в темноте. Поделись в комментариях, как божественное присутствие проявилось в твоей жизни. Может быть, это было маленькое чудо, которое другие назвали бы совпадением. Может быть, это была встреча с человеком в нужный момент. Может быть, это были слова песни, которые точно ответили на твой вопрос. Может быть, это было внезапное чувство мира среди бури. Или предложи темы, которые касаются твоей души. О чем ты хотел бы услышать? Какие вопросы мучают тебя? Какие страхи не дают тебе покоя? Твои вопросы важны, и на них есть ответы. Я ждал тебя не для осуждения, но для объятия. Знаешь ли ты историю о блудном сыне? Отец не стал ждать, пока сын подойдет к дому.
Он побежал навстречу, обнял и поцеловал его еще до того, как сын успел произнести свою покаянную речь. «Вот как я отношусь к тебе. Неважно, что ты сделал или не сделал. Неважно, сколько раз ты разочаровывал себя или других. Неважно, как далеко ты ушел от меня. Я не стою в стороне с укором и осуждением. Я бегу к тебе с распростертыми объятиями. Хочу, чтобы ты почувствовал в своей сущности, что ты мой сын, моя дочь». Это не просто красивые слова. Это реальность, которая определяет твою ценность. Ты не случайность во Вселенной. Ты не просто набор атомов, которые случайно собрались вместе. Ты — мое творение, созданное с любовью и целью. Ты — жизненно важная часть моего плана. Представь большую симфонию. Каждый инструмент важен. Если убрать хотя бы одну скрипку, музыка будет неполной. Ты — одна из этих скрипок в симфонии моего творения. Без тебя мир был бы неполным. Ты — проявление моей любви в этом мире. Через тебя я хочу показать свою доброту другим людям. Твоя улыбка может стать моей улыбкой для грустного человека. Твоя помощь может стать моими руками для нуждающегося. Твое слово утешения может стать моим голосом для отчаявшегося. Каждая маленькая деталь твоей жизни видна мне. Твой любимый цвет, твоя любимая еда, песня, которая трогает твое сердце, место, где ты чувствуешь себя счастливым. Я знаю все это. Я знаю, что заставляет тебя смеяться и что заставляет плакать. Я знаю твои мечты и твои страхи. Я знаю тебя по имени и храню каждую слезу, которую ты проливаешь, каждую улыбку, которая освещает твое лицо. В Библии сказано, что я собираю твои слезы в свой сосуд. Они не теряются, не забываются. Каждая из них имеет значение. Когда ты встаешь утром, даже если чувствуешь себя маленьким перед лицом огромной вселенной, знай, ты намного больше этого. Размер не определяет ценность. Самые драгоценные вещи в мире часто самые маленькие. Алмазы, жемчуг, семена, из которых вырастают великие деревья. Ты достоин не потому, что ты идеален, не потому, что ты все делаешь правильно, не потому, что ты достиг больших успехов. Ты достоин, потому что я создал тебя. Твоя ценность не зависит от твоих достижений, твоей работы, твоего банковского счета или мнения других людей. Твоя ценность вложена в тебя мной в момент творения. Ты силен, даже когда чувствуешь себя слабым. Истинная сила не в мускулах, не в способности контролировать обстоятельства. Истинная сила в способности продолжать идти, когда трудно, в способности любить, когда больно, в способности надеяться, когда кажется безнадежно. И ты демонстрируешь эту силу каждый день. Ты любим больше, чем ты можешь себе представить. Моя любовь к тебе не уменьшается, когда ты делаешь ошибки. Она не увеличивается, когда ты делаешь что-то хорошее. Она постоянна, как восход солнца, как смена времен года, как биение твоего сердца. Твоя личность укоренена во мне, и это означает, что ты важен. Не временно важен, не условно важен, а важен по своей сути. Это значит, что твои проблемы важны для меня. Неважно, насколько малыми они кажутся другим людям или даже тебе самому, они велики для меня, потому что ты велик для меня. Никогда не забывай, что в каждом твоем маленьком шаге я рядом с тобой, направляя и благословляя. Когда ты делаешь первый шаг из постели утром, я там. Когда ты переходишь дорогу, я направляю твои стопы. Когда ты принимаешь решение, я подсказываю твоему сердцу правильный путь, если ты готов слушать. Представь садовника, который заботится о деталях растений, которые он любит. Он знает каждое растение в своем саду. Он знает, какому нужно больше воды, какому больше солнца, какое нуждается в подрезке, а какое нужно пересадить в другое место. Садовник не просто поливает все растения одинаково, он подходит к каждому индивидуально. Роза нуждается в одном уходе, фиалка в другом, кактус в третьем.
Он не ждет, пока растения попросят о помощи. Он видит их потребности и заботится о них. Он наблюдает за каждым цветком, который распускается, радуется каждому новому листу, который появляется. Даже когда растение болеет или увядает, он не выбрасывает его. Он лечит, ухаживает, дает время на восстановление. Садовник знает времена и сезоны. Он знает, когда время цвести, а когда время отдыхать. Он не ждет от розы цветения зимой и не беспокоится, когда дерево сбрасывает листья осенью. Он понимает естественные циклы жизни. Я — этот садовник, ты — одно из моих любимых растений. Я забочусь о тебе и наблюдаю за твоим ростом с любовью и энтузиазмом. Ты — один из моих самых дорогих цветов, и я забочусь о тебе так, как ты никогда не сможешь полностью понять. Иногда мне приходится подрезать некоторые ветви в твоей жизни не для того, чтобы причинить боль, а чтобы ты мог расти здоровее и сильнее. Иногда я пересаживаю тебя в новую почву, новую работу, новый город, новые обстоятельства. Не потому, что старое место было плохим, а потому, что пришло время для нового роста. Иногда ты переживаешь зиму в своей жизни. Времена, когда кажется, что ничего не растет, ничего не цветет, все замерло. Но я знаю, что под поверхностью корни становятся глубже, сила накапливается для будущего цветения. Поэтому позволь моей любви проникнуть в твое сердце и укрепить твою веру в малые вещи. Доверься моему садоводческому мастерству. Я знаю, что делаю, даже когда ты не понимаешь. Часто ты можешь думать, что малые вещи не имеют значения. В мире, который восхищается большими достижениями, громкими успехами, впечатляющими цифрами, легко поверить, что важны только масштабные события. Но это не так. На самом деле малые вещи — это те, которые формируют основу твоей жизни. Подумай об этом. Жизнь состоит не из нескольких больших моментов, а из тысяч маленьких. Большинство твоих дней проходит в обычных делах, простых разговорах, тихих моментах. Твоя утренняя рутина, как ты просыпаешься, что пьешь на завтрак, как собираешься на работу, все это кажется незначительным. Но именно это создает основу твоего дня. Твоя манера говорить с семьей, твоя реакция на мелкие неприятности, твой способ относиться к коллегам — все эти мелочи формируют твой характер. Твои ежедневные взаимодействия могут показаться обыденными, но они полны возможностей для проявления любви. Улыбка кассиру в магазине, вежливое «спасибо» водителю автобуса, терпеливое ожидание в очереди, помощь соседу с тяжелыми сумками — все это маленькие акты любви, которые делают мир лучше. Даже простые моменты радости имеют огромное значение. Вкус любимого кофе утром, солнечный луч через окно, смех ребенка, мурлыканье кота, красивый закат — все эти маленькие радости являются подарками от меня, напоминаниями о том, что жизнь прекрасна. Все они являются частью великого плана божественного провидения. Нет ничего случайного в твоей жизни. Каждая встреча, каждый разговор, каждое событие, даже самое незначительное, имеет цель и смысл в большой картине твоей жизни. Пойми, что вокруг тебя постоянно происходят невидимые битвы. В духовном мире идет борьба за твою душу, за твою надежду, за твою веру. Есть силы, которые хотят заставить тебя поверить, что ты одинок, что ты не важен, что нет смысла продолжать бороться. Но есть и силы добра, которые защищают тебя, поддерживают тебя, направляют тебя. Иногда ты видишь только поверхность своей реальности, проблемы, трудности, препятствия. Но я работаю за занавесами жизни. Я вижу полную картину, и то, что кажется тебе катастрофой, может быть защитой от еще большей беды. То, что кажется задержкой, может быть подготовкой к лучшей возможности.
Когда ты беспокоишься о чем-то, что кажется тривиальным, сломанном автомобиле, отмененной встрече, потерянном документе, я уже организую невидимое чудо. Может быть, эта поломка предотвратит аварию. Может быть, эта отмена освободит время для более важной встречи. Может быть, эта потеря приведет к важному открытию. Маленькие радости, которые ты испытываешь, внезапная находка нужной вещи, неожиданный звонок от друга, скидка на нужный товар, зеленый свет на всех перекрестках — все это не случайности. Это мои поцелуи, мои объятия, мои способы сказать тебе «я здесь, я забочусь, я люблю». Даже простые вызовы, пробка на дороге, очередь в банке, медленный интернет, плачущий ребенок — все это возможности для роста, возможности практиковать терпение, сострадание, веру, возможности увидеть, что ты можешь оставаться спокойным среди хаоса, любящим среди раздражения, надеющимся среди разочарований. Все это часть моего плана для тебя, плана сделать тебя сильнее, мудрее, добрее, более похожим на меня. Подумай о маленьком цветке, который расцветает среди суровой пустыни. Вокруг него песок, камни, палящее солнце днем и холод ночью. Казалось бы, здесь не может расти ничего живого, но этот маленький цветок не просто выживает, он цветет. У тебя было бы ощущение, что это цветение случайно, что семя просто случайно попало в это место, случайно проросло, случайно выжило. Нет, это не случайность. Это чудо жизни, которое сильнее смерти, надежды, которое сильнее отчаяния, любви, которое сильнее страха. Этот цветок получает именно то, что ему нужно для жизни. Редкие капли росы утром, корни, которые уходят глубоко в поисках влаги, способность накапливать воду в листьях. Все его строения приспособлены не просто для выживания, но для процветания в трудных условиях, и его красота особенно ярка именно потому, что вокруг пустыня. На фоне серых камней и желтого песка его яркие лепестки кажутся еще более прекрасными. Его нежность особенно трогательна в окружении жесткости пустыни. Этот цветок не стыдится того, что он маленький. Он не пытается стать пальмой или кактусом. Он просто остается собой, прекрасным, нежным, сильным по-своему. И в этом его величие. Так же и с тобой. Даже в самых засушливых обстоятельствах твоей жизни, в финансовых трудностях, проблемах со здоровьем, одиночестве, непонимании, я выращиваю в тебе цветок красоты. Твоя доброта особенно ярка на фоне жестокости мира. Твоя надежда особенно ценна среди отчаяния других. Твоя любовь особенно важна в окружении равнодушия. Я взращиваю твою душу, открываю в тебе красоту, которую можешь увидеть только ты. И те, кого я посылаю на твой путь, чтобы заметить и оценить эту красоту. Не все поймут тебя, но те, кто должен понять, обязательно поймут. Хочу, чтобы ты помнил о необходимости смотреть вокруг себя внимательными глазами. В спешке повседневной жизни мы часто проходим мимо чудес, не замечая их. Но они повсюду, как звезды на небе, всегда там, просто днем их не видно из-за яркости солнца. Держи глаза открытыми для маленьких благословений, которые находятся рядом с тобой каждый день. Они не всегда приходят в том виде, в каком ты их ждешь. Иногда благословение выглядит как испытание, возможность, как потеря, подарок, как неудобство. Благодари за тень дерева, которая дает облегчение в жаркий день. Это дерево росло много лет, чтобы в этот момент дать тебе прохладу. Кто-то посадил его, кто-то поливал, природа растила его через дожди и солнце. Все это для того, чтобы сегодня ты мог отдохнуть в его тени. Празднуй улыбку незнакомца, которая освещает твой путь. Может быть, этот человек тоже переживает трудный день, но он нашел в себе силы улыбнуться тебе. Может быть, я вложил в его сердце желание поделиться добротой именно в тот момент, когда ты в ней нуждаешься. Замечай, как птицы поют утром, не беспокоясь о завтрашнем дне.
Они не имеют банковских счетов, не делают запасов на зиму, но каждое утро встречают с песней. Они живут в доверии к тому, что будут накормлены, что найдут, где построить гнездо, что их птенцы вырастут здоровыми. Цени тепло твоей постели в холодную ночь, горячую воду в кране, электричество, которое освещает дом. Миллионы людей в мире не имеют этих простых благ. То, что для тебя обыденность, для кого-то роскошь. Радуйся вкусу простой еды, когда ты голоден. Хлеб с маслом, чашка чая, яблоко – все это подарки. В каждом кусочке хлеба труд многих людей. Тот, кто вырастил пшеницу, кто смолол муку, кто испек хлеб. Каждая еда – это цепочка заботы от меня к тебе через руки других людей. Именно через эти маленькие вещи я открываюсь тебе каждый день. Я не всегда говорю громким голосом с неба. Чаще я шепчу через обычные моменты жизни. Я касаюсь твоего сердца через простые радости. Напоминаю о своей любви через ежедневные благословения. Учись видеть красоту в простоте жизни, и ты начнешь понимать величину моей любви в каждой детали. Каждый день полон маленьких чудес, нужно только научиться их замечать. Но, дорогой мой, будь осторожен. Не позволяй повседневной рутине затуманить твое зрение. Есть опасность привыкнуть к благословениям, принимать их как должное, перестать замечать чудеса, которые происходят каждый день. Часто давление жизни создает туннельное зрение. Ты видишь только проблемы, только то, что не получается, только то, чего не хватает. Это как идти через прекрасный сад с опущенной головой, видя только землю под ногами и не замечая цветов вокруг. Когда ты сосредоточен только на трудностях, ты можешь поддаться отчаянию. Отчаяние – это не просто грустное настроение, это духовная болезнь, которая отравляет душу. Она заставляет тебя верить, что ничего не изменится, что нет смысла надеяться, что ты обречен на страдания. Апатия еще опаснее отчаяния. Отчаяние хотя бы чувствует боль, а апатия ничего не чувствует. Она заставляет тебя перестать пытаться, перестать мечтать, перестать верить в возможность перемен. Апатия говорит: зачем стараться, все равно ничего не получится. Разочарование подкрадывается незаметно. Сначала ты надеешься на большие перемены, ждешь чудес, мечтаешь о лучшем будущем. Но когда желаемое не происходит быстро, когда молитвы кажутся неуслышанными, когда усилия не приносят ожидаемых результатов, разочарование поселяется в сердце. Будь осторожен, чтобы не сбиться с пути веры. Враг твоей души хочет украсть у тебя надежду, радость, способность видеть мою руку в твоей жизни. Он использует обстоятельства, усталость, разочарование, чтобы заставить тебя поверить лжи о себе и обо мне. Всякий раз, когда ты чувствуешь, что тонешь в океане проблем, что потерялся в лабиринте забот, что задыхаешься от груза ответственности, помни, нужно поднять глаза. Нужно искать меня не только в больших чудесах, но и в малых знаках внимания. Позволь мне быть твоим убежищем в буре, твоей крепостью, когда мир шатается, твоим светом, когда вокруг темнота. Я всегда рядом, всегда готов помочь, всегда жду, когда ты обратишься ко мне. Если это послание коснулось твоего сердца, если ты узнал себя в этих словах, если почувствовал, что я говорю именно с тобой, то знай, ты не одинок в этом мире. Вокруг тебя есть люди, которые тоже ищут меня, тоже переживают трудности, тоже нуждаются в поддержке и понимании. Подпишись на этот канал, чтобы мы могли продолжать это путешествие вместе. Здесь будут новые послания надежды, новые истории о том, как я работаю в жизни обычных людей, новые напоминания о том, что ты любим и ценен. Поделись своими мыслями в комментариях. Расскажи, как эти слова затронули твое сердце. Твоя история может стать светом для кого-то, кто читает эти строки в отчаянии. Твой опыт может стать мостом надежды для того, кто чувствует себя одиноким.
Не бойся быть уязвимым, говорить о своих переживаниях. В мире, где люди часто носят маски, притворяются, что у них все хорошо, честность о своих трудностях становится редким даром. Кто-то сейчас нуждается в том, чтобы услышать: «Я тоже через это прохожу. Ты не одинок». Расскажи о маленьких чудесах в своей жизни. Может быть, это история о том, как в последний момент нашлись деньги на важную покупку. Может быть, о встрече с человеком, который сказал именно те слова, которые ты нуждался услышать. Может быть, о том, как болезнь отступила после молитвы. Твоя история важна. Твой голос нужен. Твой опыт может стать ключом, который откроет чье-то сердце для надежды. Давайте расти вместе, поддерживать друг друга, учиться видеть мою любовь в каждом дне. Вы можете спросить меня, и это справедливый вопрос: как я могу быть уверен, что Господь действительно заботится о каждой детали моей жизни? Как я могу знать, что Ты видишь мои маленькие проблемы среди страданий всего мира? Я отвечу тебе не философскими рассуждениями, а простой истиной. Мое слово никогда не подводит. То, что я обещаю, я исполняю. То, что я говорю, я делаю. Моя любовь к тебе не зависит от размера твоих проблем или величины твоих достижений. Я забочусь о тебе так же внимательно, как забочусь о птицах небесных и цветах полевых. Посмотри на воробьев. Они не сеют, не жнут, не собирают в житницы, но каждый день находят пищу. Посмотри на лилии, они не работают, не прядут, но одеты красивее царя Соломона во всей его славе. Если я так забочусь о птицах и цветах, которые живут короткую жизнь, насколько больше я забочусь о тебе, который создан по моему образу и подобию, который будет жить вечно. Ты намного ценнее многих воробьев. Не беспокойся о завтрашнем дне, потому что каждый день приносит свои заботы. Достаточно каждому дню своей заботы. Когда ты будешь в сомнении, когда страх попытается овладеть твоим сердцем, я буду там, чтобы напомнить тебе о своей любви. Как мать не может забыть своего ребенка, которого носила под сердцем, так и я не могу забыть тебя. Даже если мать забудет, я не забуду. Твое имя написано на ладонях моих рук. Ты всегда передо мною. В каждый момент твоей жизни, когда ты спишь и когда бодрствуешь, когда радуешься и когда плачешь, когда все идет хорошо и когда все рушится, я с тобой. Я не ухожу в отпуск, не засыпаю, не отвлекаюсь на другие дела. Моя забота о тебе постоянна и неизменна. Помнишь ли ты историю о манне, которая каждое утро спускалась с неба для народа Израиля в пустыне? 40 лет люди не знали, откуда возьмется еда на завтрак, но каждое утро она была там. Немного, ни мало, ровно столько, сколько нужно на день. Это не просто древняя история. Это образ того, как я забочусь о тебе сегодня. Моя манна может прийти в виде неожиданной работы, когда деньги закончились, в виде скидки в магазине, когда бюджет ограничен, в виде помощи друга, когда ты не знаешь, к кому обратиться. Моя манна может быть внезапным улучшением здоровья, когда врачи разводят руками, примирением с тем, с кем долго не разговаривал, идеей, которая решает давнюю проблему, встречей с человеком, который меняет твою жизнь. Иногда моя манна приходит через руки других людей. Тот, кто дает тебе работу, может не знать, что он исполняет мою волю. Тот, кто одалживает деньги в трудную минуту, может не понимать, что я использую его как инструмент своей заботы. Тот, кто говорит ободряющие слова, может не осознавать, что я говорю через него. Это ясный пример моего провидения, которое простирается на самые мелкие детали ваших нужд. Я обеспечиваю не только большие потребности, крышу над головой, работу, здоровье. Я забочусь о каждом маленьком обстоятельстве твоей жизни. Когда у тебя ломается машина, и ты не знаешь, где взять деньги на ремонт, я уже знаю решение.
Когда ребенок болеет, и ты переживаешь за его здоровье, я уже направляю обстоятельства для исцеления. Когда ты чувствуешь себя одиноким и никому не нужным, я уже посылаю кого-то, кто покажет тебе любовь. Никогда не забывай, я Бог, который обеспечивает не только большие нужды, но каждую маленькую потребность твоего сердца. Представь свою жизнь как сосуд, который находится в процессе создания на гончарном круге. Я мастер-гончар, который работает над тобой с бесконечным терпением и любовью. Мои руки знают, какой формы должен быть этот сосуд, какой красоты он достигнет, для какой цели он предназначен. Процесс создания не всегда приятен для глины. Иногда нужно добавить воды, чтобы глина стала мягче. Иногда нужно убрать лишнее, чтобы форма была правильной. Иногда нужно пережить огонь печи, чтобы сосуд стал прочным и красивым. Как написано в древних текстах, «Как гончар властен над глиною, так я властен над вами». Но это власть любящего отца, мудрого мастера, а не тирана. Каждое мое действие в твоей жизни направлено на то, чтобы сделать тебя более прекрасным, более полезным, более похожим на то, кем ты был задуман изначально. Когда в твою жизнь приходят трудности, помни, это не наказание, это формование. Каждая проблема, каждое испытание, каждая потеря – это место, где мои руки особенно активно работают над твоим характером. Я не причиняю боль ради боли. Я формирую красоту из хаоса, силу из слабости, мудрость из ошибок. Иногда на гончарном круге что-то идет не так, и гончар начинает заново. Но он не выбрасывает глину, он использует ее снова, создавая что-то еще более прекрасное. Так же и с тобой. Твои неудачи, твои падения, твои грехи не делают тебя непригодным. Они становятся материалом для создания еще более удивительного шедевра. Каждая трудность, с которой ты сталкиваешься, это возможность для моей любви и моего провидения проявиться еще ярче. В болезни ты можешь открыть ценность здоровья и силу веры. В бедности ты можешь научиться довольствоваться малым и ценить каждое благословение. В одиночестве ты можешь углубить отношения со мной. Доверься процессу. Даже когда не понимаешь, что происходит, даже когда больно, даже когда кажется, что все разрушается, помни, в руках мастера ты в безопасности. Сейчас, в этот самый момент, когда ты читаешь эти слова, происходит кульминационный момент в твоем духовном путешествии. Перед тобой стоит выбор, который может изменить всю твою жизнь. Это не драматический выбор между добром и злом, не грандиозное решение, которое потрясет мир. Это тихий, внутренний выбор доверия. Тебе брошен вызов решить, выберешь ли ты доверять этой безусловной любви, которая заботится о каждом аспекте твоей жизни. Поверишь ли ты, что ты действительно важен, что твои проблемы имеют значение, что твое будущее в надежных руках? Этот выбор требует мужества. Мужество отпустить контроль, признать, что ты не можешь справиться совсем самостоятельно. Мужество поверить в любовь, когда мир кажется жестоким. Мужество надеяться, когда обстоятельства говорят об обратном. Сейчас время открыть свое сердце по-настоящему. Не просто на словах, не просто в молитвах по воскресеньям, а в глубине души. Позволить мне войти не только в парадные комнаты твоего сердца, но и в темные углы, где ты прячешь свои страхи, сомнения, стыд. Я хочу преобразить не только твои обстоятельства, но и твое восприятие. Дать тебе новые глаза, чтобы видеть мою руку в повседневной жизни, новые уши, чтобы слышать мой голос в тишине, новое сердце, чтобы чувствовать мою любовь в каждом дыхании. Готов ли ты сдаться этой могущественной истине? Готов ли ты признать, что я больше твоих проблем, сильнее твоих страхов, надежнее твоих сомнений? Готов ли ты поверить, что моя любовь к тебе реальна, постоянна и бесконечна?
Готов ли ты отдать свои заботы не чтобы стать безответственным, а чтобы перестать нести бремя одному? Готов ли ты открыть глаза на маленькие благословения, которые уже вокруг тебя, но которые ты не замечал из-за сосредоточенности на проблемах? Это поворотный момент, который может стать началом новой главы в твоей жизни. Не обязательно изменятся все обстоятельства, хотя они могут измениться, но обязательно изменишься ты, твой взгляд на жизнь, твоя способность находить радость среди трудностей, твоя вера в то, что все работает во благо. Я призываю тебя сделать этот шаг веры. Обратиться ко мне не только в кризисе, но каждый день. Довериться моему провидению не только в больших вещах, но и в малых. Позволить моей любви стать основанием, на котором строится вся твоя жизнь. Легко потеряться в необъятности своих забот, но я напоминаю тебе, у тебя есть выбор каждый день, каждый час, каждую минуту. Выбор, на чем сосредоточить свое внимание, чему позволить управлять своими эмоциями, во что вложить свою веру. Реши сегодня идти в истине, зная, что есть цель и план для твоей жизни. Этот план может быть не таким, как ты себе представлял. Он может включать повороты, которых ты не ожидал, и задержки, которые тебя расстраивают. Но он ведет к благу, которое превосходит твое понимание. Не недооценивай влияние, которое простое решение доверия может оказать на твою духовную жизнь. Когда утром ты просыпаешься и первым делом благодаришь за новый день, вместо того, чтобы думать о проблемах, это меняет весь настрой дня. Когда в пробке ты молишься за других водителей, вместо того, чтобы раздражаться, это изменяет твое сердце. Когда перед сном ты вспоминаешь хорошие моменты дня, вместо того, чтобы прокручивать проблемы, это изменяет твои сны. Каждый раз, когда ты сознательно выбираешь отдаться моей заботе, ты делаешь шаг к свободе. Свободе от тревоги, которая крадет твой покой. Свободе от страха, который парализует твои действия. Свободе от отчаяния, которое отравляет твою радость. Эта свобода не означает, что проблемы исчезнут. Она означает, что ты перестанешь нести их в одиночку, что у тебя появится сила справляться с трудностями и мудрость находить решения, что среди бури в твоем сердце будет тихая гавань мира, и с этой свободой приходит радость, не поверхностное веселье, которое зависит от обстоятельств, а глубокая радость, которая течет из понимания того, что ты любим, что твоя жизнь имеет смысл, что твое будущее надежно в моих руках. В конце этого долгого послания хочу подтвердить и запечатлеть в твоем сердце важность каждой детали твоей жизни. Нет ничего в твоем существовании, что было бы слишком маленьким для моего внимания или слишком большим для моей силы. Каждый маленький шаг, который ты делаешь по направлению к своим мечтам, каждое усилие, которое ты прикладываешь для улучшения своей жизни, каждое решение жить в любви вместо страха, все это находится в ладонях моих рук. Я направляю, поддерживаю, благословляю каждое твое движение к добру. Я — твое убежище, когда мир становится слишком жестоким. Твоя крепость, когда враги, видимые и невидимые, атакуют твою душу. Твой провайдер, когда ресурсы заканчиваются. Твой утешитель, когда сердце разбито. Твой наставник, когда ты не знаешь, куда идти, и ты можешь найти покой во мне. Не просто внешний покой, когда обстоятельства складываются хорошо, а внутренний покой, который остается с тобой даже в буре. Покой, который превосходит понимание, который охраняет твое сердце и разум даже тогда, когда логически нет причин для спокойствия. Когда ты чувствуешь себя потерянным в лабиринте жизни, когда все пути кажутся заблокированными, когда ты не знаешь, какое решение принять, помни, я близко, ближе, чем твое дыхание, ближе, чем биение твоего сердца.
Я в каждой мысли, которая приносит утешение, в каждом чувстве, которое дает надежду, в каждой идее, которая указывает путь. Я забочусь о каждой детали твоей жизни сегодня, буду заботиться завтра и буду заботиться всегда. Это не временное обещание, не условное соглашение. Это вечная истина, основанная на моей неизменной природе любви. Поэтому, глядя вокруг, тренируй свои глаза видеть не только трудности, хотя они реальны, не только проблемы, хотя они требуют решения. Учись также замечать и признавать маленькие благословения, которые делают жизнь не просто выносимой, но красивой и значимой. В улыбке ребенка моя радость, в доброте незнакомца моя любовь, в красоте заката мое творчество, в тепле дружбы мое присутствие, в силе преодолеть очередной день моя поддержка. Знай и будь уверен, ты в безопасности во мне. Не идеальной безопасности, где ничего плохого никогда не случится, но в глубокой вечной безопасности любви, которая сильнее любых обстоятельств. Я буду рядом с тобой на каждом шаге твоего путешествия, в радости и в печали, в успехе и в неудаче, в молодости и в старости, в жизни и в смерти. Пусть мир, который превосходит всякое человеческое понимание, хранит твое сердце и твой разум. Позволь моему провидению течь над тобой, окружать тебя, наполнять тебя, как кристально чистая вода, которая утоляет всякую жажду души. Иди со мной каждый день и будь абсолютно уверен в больших и малых вещах, в радостных и трудных моментах, в понятных и загадочных обстоятельствах. Я заботливо, нежно, постоянно забочусь о тебе. Ты любим больше, чем звезд на небе. Ты ценен больше, чем все сокровища земли. И ты никогда, ни в какой момент, ни при каких обстоятельствах не будешь оставлен один. Это мое обещание тебе сегодня и навсегда.